Ну что ж, продолжаем выпуск как тест. Теперь вот это вот лазерная указка. Ну что ж, первый тест на нападение. Первый тест. Без изменений. Теперь повыше. Вот, свет держите. Итак, теперь уже серьезный тест. Такая вот высота. Во! Выжила лазерная указка. Да! И на далекость. Теперь в траву мы его сбросим. С высокой высоты. Он выжил? Да! Чтобы эти тресы об стену стрельнуть. А сила сильная, это значит, что он не выжил. Нет, он выжил. Сои. И габабыл. И габабыла. Так. Ну что ж. Мы залезем на эту штуку. Затем бросим этот вот штучку. И мы его сломаем. Да. Так. И тяжело. Наносим. Ну что ж делать? Приходится. Это же ведь краш-тест. А краш-тест всегда ломают. Ну и как я отсюда слезу? Ладно. Погнали. Нет. Сюда. Вот так. Выжила и лазерная указка. Да. Никаких нифига повреждений. Мы запихнем в эту штуку и потрясем. Вы пока что посмотрите. Посмотрите. Итак, итоги. Итак, а он работает? Испортил. Дай! Нифига не испортилось. Да как поставить? Итак, сейчас я вас удивлю. Вот он я. И я сейчас брошу далеко эту штучку вот. Вот этот вот далекость. Вот этот вот любенький наш. Вот это. Лазерная указочка. Итак, сейчас я ступницу. И 3, 2, 1. Вау! А он, похоже, сломался. Сломался? Да, не сломался.
Теперь на дальность. О, дальность, похоже, выполнена. Эй, блин, похоже, я его потерял. Где? Блин, она потерялась. Всё. Мне кранты. Может посмотреть с высоты? Нет. Ну и где? Я всё равно не хватаю. Нет, его уже не найти. И не спасти. Да. Все-таки мне кранты. Подписчики, я очень много старался над этим видео, но я еще и потерял какой-то свой лазерный указ. Да, точно его. Не будет писать. Может, что-нибудь снимает на камере? Стоп, вы видите это? Нашел! Так. Он пройдет здесь. Так, посмотрим последствия. Поворачиваем камеру. Итак, смотрим последствия. Работает! Юху! Так, поворачиваем камеру. Итак, знакомьтесь, это Ярик. И мы сейчас сделаем тест на крыше. Так. Так. Ну что ж. Куда кинул? Сюда. Итак, надеюсь, он прокатился все и упал. Может быть. Он не дает. Он даёкость выполнил. Он похоже. А он прокатился хоть? Итак, смотрим последствия. Посмотрим на крышу, где он есть. Нет, мы уже почти близко.
Вот эта табуретка выше, чем это. Скорее всего, да, выше. Именно и ей мы будем смотреть последствия. Я боюсь. Да. Так себе прогулочка. Ну и где мне его искать? Вы что-нибудь видите? И все-таки нет. Его не найти. Даже здесь его нету. Но он же должен прокатиться. Итак, сейчас. Ребята, когда я смотрел крышу, я его не увидел. Наблюдал за крышей, и нигде нету этого нашего чупакабрика. Странно, куда он мог подеваться? Может, он сюда куда-нибудь закатил? Стоп, там металл. Значит, он прокатился по папиному велосипеду. Может быть? И не прав. Нет. Похоже, мне дура катиться. Стоп. Там же тоже был металл. И да. Все-таки на шашлыки не надо искать. Стоп. Здесь должен быть мой... Может, он сюда? Нет. Прощайтесь с моим другом. Ладно. Прощайте. Было с ним так весело. Ну все, прощайте.